посвящается моей матери. Встретила бабочку утро розовым перламутром. Было сперва ей мутно, но понимала мудро. Где-то ведь свет мой спрятан, где-то должно быть рядом. Я ведь сама неряха, свет растеряла взглядом. Алчно на все глядела, вне своего удела. Не было мне и дела, так я всего хотела. Но истрепалась младость, и, растранжирив радость, горько вздохнул, осклабясь, пуст мой заплечный ранец. Но ведь еще не поздно, свет не совсем мой роздан. Я отыщу в бороздах линии на небе возле. Молвила так, и утро ей уж не стало мутно. И красота перламутра нежилась в ней поминутно. Что-то внутри смягчилось, влага на сушь засочилась. Это в душе случилось с бабочкою душой.